Че, едем за чайником сразу? В смысле? Я его подрезал? Клоун. Барком. Вот просто пойми, каково это сейчас, когда копейка сделала X5. Не знаю, но я во всяком случае гоню на всю зачем. Он едет. Вылазим, вылазим. Поехали. Хорош. Виляй. Звездочки дают. Да и ага. Чайник имба. У меня 600 тысяч раз. У меня ладно 300. Лево, право, право, лево. Стоп! Я знаю. Ты чё как этот? На рельс. Я свою часть выполнил, и я знаю то, что... О, хорош! Хорош! Вовчик, они в воду улетели! Вовчик! Это... О, мы повторили то самое, что из ТикТока. Ты просто представь, что ты сейчас сделал. Ты знал бы, как... А ты сдох? Бежать в лес. Что, ты сдох? И эти мусора тоже приехали, да? Расход? Там они все? Ну так вы на встречку выехали. А, вы живой. Машину на штрафстоянку отправь.